Старайтесь прыгнуть правильно. Правильно подойти. Правильно пройти поворот. Правильно прыжку подойти. Что-то не получается, не заходи, зайди на бой. Будьте грамотны, чем вы играете. Вы там достигали под шинтелем? Угу. Ну что, найдем? Ну что? Поехала! Отстреливайся, погладь, погладь! Я его буду подавать. Я сам, сам. Надо было с тобой еще раз поехать, значит, не так долго я остался. Немного читай, пока я сейчас расскажу тебе. Так. Pai, por a gente Ну <свят> не, не, так, белый, только лошади. Хорошо, погладь, погладь. Как ты думаешь, почему полку не прыгал? Шагай пошире. Пошире, пошире шагай. Ладок включить и шагай пошире. Поворот очень резкий вышел. Неправильно прошла поворот. Она взяла... Даже я уже что-то стала понимать. Поворотный поворот. Не поворот. <связь> ты здесь, ты <связь> ты едешь немножко облегченной фасадкой. У тебя посадка облегченная. Это между Монежным и подъемом головок ты можешь двигаться между препятствиями на маршрутке. Но когда ты уже на очередной прыжок, и тем более поворот, тут ты уже, надо с облегченной посадкой. Здесь на манежный залог как можно глубже всего. И шейкером два лошади подвесим ее на поводок немножко накрасить край И если попадаешь, там получается, поехал, за церковь еще на рост. А Это еще Здесь получилось так, что она у тебя провалилась на кухол уже в Здесь выехал, поворот. Здесь выехала в поворот, неправильно прошла, потенциала нету. И ты не знаешь, но правильно сделала, что не стало, как издалека открывать. На таких препятствиях лучше пускать с тембит. Если не попадаешь, как говорится, не два, не ни полтора, никогда лошадь не срывай издалека. Это большая ошибка. Лучше прицепи сырби, то есть чуть-чуть подачи на себя по большинству. Пусть она сынбит. Это как бы вылезает. Хуже, если она сорвется издалека, это лучше. Лучше пусть она сделает, темп вами. Да. Ясно, да? Когда а твоя Так, ну чё, а что, так, Да? А?